Всем привет! Росстандарт после проверок начал отзывать свидетельства безопасности конструкций транспортных средств СБКТС, выданные с нарушениями у иномарок, которые были ввезены по параллельному импорту. Такие машины лишают ПТС и снимают с учета в ГИБДД, а значит ездить на них нельзя. Скоро к этому процессу может присоединиться таможня. В зоне риска оказались десятки тысяч граждан. Разбираемся, почему это происходит и что делать автовладельцам, чтобы не попасть в подобную ситуацию. Как рассказал на закрытом заседании заместитель руководителя Росстандарта Александр Кузьмин, ведомство отменило целую россыпь свидетельств, выданных в частности в Калининградской области. В ходе выявленных нарушений СБКТС аннулируется, что фактически отменяет действие и паспорта транспортного средства, и СТС. Проще говоря, ездить на таком авто попросту запрещено. Массовые проверки Росстандарт проводит в содружестве с Минэкономразвития, Росаккредитацией и АО «Электронный паспорт». Мы будем принимать оперативные меры, включая применение защитительной оговорки техрегламента, предусматривающего отмену свидетельства безопасности конструкций транспортных средств и исключение их из реестра, что в дальнейшем влечет за собой отмену электронных паспортов и снятие с регистрационного учета в ГИБДД, заявил представитель Росстандарта Александр Кузьмин. Важно понимать, что на автомобиль, не имеющий права ездить по дорогам общего пользования, могут легко нарваться покупатели, которые столкнутся с проблемами в ходе оформления только что купленной машины в ГИБДД. В этот список могут попасть легковушки, получившие СБКТС от организации, фактически не имеющей аккредитации, либо выдавшие документ с нарушениями. Чаще всего из-за несоответствия заявленным техническим характеристикам транспортного средства. Хорошо, если добросовестный продавец вернет клиенту деньги, что маловероятно. А вообще связываться с машинами, везенными по серой схеме, эксперты настоятельно не рекомендуют. Тем более, что на эти авто нет ни гарантии, ни запчастей. Считаю, что лучше и дальше ездить на своей старой машине, пока все не наладится. А если вам нужно пройти ТО, сделать диагностику или ремонт автомобиля, как у официальных дилеров, так и в независимых проверенных автосервисах, то вам на автоспот.ру. Ссылку я оставлю в описании, пользуйтесь. Причина отзыва свидетельства безопасности конструкции транспортного средства может быть разной. Например, проблемы могут возникнуть у автовладельцев, если при оформлении этого документа декларант, который импортировал автомобиль, пытается схитрить с техническими данными. Манипуляции могут быть, к примеру, такие. Есть какой-нибудь праворульный Nissan с атмосферной версией мотора 2.5 мощностью 180 лошадиных сил и его турбированный аналог на 280 лошадиных сил. И можно так договориться, чтобы испытательная лаборатория не увидела турбины при сертификации. Транспортный налог благодаря этому снизится, но потом это выяснится и наступит аннулирование СБКТС со всеми вытекающими. Другой пример. Автомобили, соответствующие нормам токсичности Евро-0, например, машины для арабских или африканских рынков, на которые продавцы получают документы о соответствии Евро-5. Часто бывает и так, что автомобили вообще не проходят никакой сертификации. СБКТС на них оформляют дистанционно, без заезда в лабораторию. Если регулятор уличит лабораторию в оформлении документов без фактического осмотра, у нее отберут лицензию, а все выданные сертификаты аннулируют. В Росстандарте еще осенью обратили внимание на лаборатории, которые проверяют ввозимые автомобили через Дальний Восток. Тогда чиновники отмечали, что фиксируют факты выдачи СБКТС без реальной проверки документов. А главное, несоответствие данных в документах и фактических параметров авто. Например, занижают мощность, чтобы сэкономить на налогах и страховке. Тогда в качестве примера называли одну из лабораторий, которая запросила у государства 15 тысяч бланков за одну неделю. Фактически проверить такое количество авто силами одной организации просто невозможно. Отметим, в прошлом году на фоне массового ухода из России западных автопроизводителей резко вырос поток подержанных авто из Японии и Кореи. По оценкам Японской ассоциации экспортеров подержанных автомобилей, поставки машин с пробегом в Россию в прошлом году выросли на 32% и составили 213 тысяч авто. Но поток автомобилей с Дальнего Востока не такой проблемный.
как машины, въезжающие в РФ через Казахстан и Кыргызстан. Главная проблема этих машин в том, что они не соответствуют экологическим стандартам Евро-4 и Евро-5, а значит даже в теории не могут быть легализованы в России. Казахстанские или кыргызские лаборатории выдают СБКТС с завышением экологического класса. В Казахстане машины Евро-0 легко и недорого превращаются в Евро-4 и Евро-5. Это основная проблема. Занижение мощности более редкая ситуация, так как это если и делают, то в российских лабораториях, а они чаще боятся рисковать. На такой фальсификации они зарабатывают 50 тысяч прибыли на одной машине, но если вскроются, то получат 300 тысяч штрафа. А вот махинации с экологическим классом в Казахстане поставлены на поток. Еще одна более скрытая часть айсберга – это манипуляции с таможенной стоимостью автомобиля. В ближайшее время к истории с перепроверкой импортных машин включится таможенная служба, и покупатели получат проблемы еще и от этого ведомства. В зоне риска десятки тысяч авто, ввезенные в Россию через Казахстан. В меньшей степени проблемы будут у машин, пришедших с Дальнего Востока. Есть еще один проблемный канал – Белоруссия. Там нет необходимости подделывать экологический класс, потому что машины из Европы. Но они, как правило, битые или утопленники. Их покупают с аукционов страховых компаний, восстанавливают и продают. Еще одна проблемная категория – лизинговые машины, фактически угнанные в Европе. В базе Интерпола есть данные об угоне, обмен информацией и взаимодействие по-прежнему идет. И это может всплыть при регистрации, и машину просто не поставят на учет. Риск очень высокий. Авторынок в России стремительно несется в лихие 90-е. Когда никто ни за что не отвечал. Еще недавно самым надежным продавцом были официальные дилеры, которые работали в правовом поле, а еще соблюдали жесткие требования западных компаний. Сейчас даже эти юрлица ввозят в Россию машины по параллельным схемам и оптимизируют затраты, оформляя их на физических лиц. Поэтому машина с дурным прошлым может попасться даже у приличной компании. Что делать человеку, у которого отозвали ПТС из-за проблем с СБКТС? Скорее всего, смириться с убытками. Можно попробовать отменить сделку через суд и потребовать деньги с продавца. Но если это физлицо или фирма-однодевка, шансов крайне мало. Легализовать такой автомобиль тоже практически невозможно. В случае с экологическим стандартом правила жесткие. Никаких лазеек для пересмотра решения нет. В случае с махинациями с мощностью автомобиля, возможно, получится снова пройти экспертизу и получить новый сертификат, но это круги бюрократического ада. Самое логичное – идти к продавцу, спрашивать, зачем ты так со мной сделал. А продавца и след простыл, он чаще всего в Казахстане, и предъявить иск просто некому. Самое обидное, что при покупке таких машин люди ничего не экономят, их продают за полную стоимость. Так же, как и ввезенные легально. Всю прибыль получают те, кто придумал эту схему. Можно ли как-то защититься и проверить авто до покупки? Проверка ВИН-кода, скорее всего, ничего не даст. Не во всех моделях прописан экологический класс. Единственный более-менее надежный способ – это покупка авто только у поставщика, который может показать таможенную декларацию, выданную именно российской таможней, а также именно российский сертификат безопасности, полученный от лаборатории внутри страны. А что вы считаете по поводу параллельного импорта? Пишите в комментариях.